Привет, привет, ребята. Вот сейчас буду делать операцию от храпа. Вот. Немножко переживаю, конечно. Но это надо делать. Операция будет в лор-центре номер 1 в городе Тольятти. Кому интересно, пишите в комментариях. И говорят, очень эффективно, очень помогает то, что храпеть больше не будем. Вот. Всем спасибо, ребята. Давайте поддержите меня лайком. Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем хорошего настроения.